Всем привет, друзья! С вами снова ваш любимый канал Алина Смайл. И добро пожаловать на мое новое видео. Что ж, давайте начнем. Сейчас у нас идет сильный дождь, сильная гроза. И если вы помните, я снимала видео о том, что я боюсь грозы. И, я сейчас дома, практически одна. И идет на улице гроза, гремит гром. Просто пипец. Мне страшно, и когда гремит гром, у меня прям сердце в пятки уходит. Это столько страшно, просто жесть, вот реально. И я решила просто записать это видео. Вы это слышали? Вот. Вы это слышали, да? Но это еще не сильный гром. До 5 минут назад, до съемки этого видео, был настолько сильный гром, что я просто пипец как испугалась. У меня до сих пор руки трясутся. Реально, это жесть какая-то. Я еще не знаю, как я назову это видео, а я решила его снять. Потому что, с вами мне, наверное, будет легче переживать этот момент, потому что, я сижу здесь на диване, идет гроза, вообще жесть. Если я закрою, например, жалюзи, окна закрою жалюзями, то будет темно, будет греметь гром, и мне будет вдвойне страшно. У нас передают плохую погоду на 2 дня. И 2 дня у нас будет идти гроза. И походу, насколько я поняла, ночью гроза тоже будет. Сколько я так понимаю, потому что если у нас всегда, если идет долго дождь днем и гроза идет днем, то ночью она тоже будет. Это такое странное явление. Вот сейчас у нас как бы идет гроза, но вы сами слышали. Вот. Вы это слышали, да? Вот. Идет гроза, при этом у нас гремит только гром, а молнии нет. Это как понимать вообще? Возможно, что с этой стороны, с этих окон молнии мне не видно. Возможно, молния сверкает с другой стороны, поэтому здесь не видно. Или вообще нету молнии. Я не знаю, как описать это явление. Вот напишите, как это называется, если молнии нет, а гром есть. Причем сильный гром, или я не знаю, слышали вы... Ребята, у нас только что молния сверкнула. Сейчас будет жесть. Жесть. Только заговорила то, что у нас нету молнии, пожалуйста. Хорошо, что я решила записать это видео, потому что, когда я с кем-то болтаю, мне так спокойнее. А представьте, я сейчас в домике была бы. Это вообще было бы жесть. Я сейчас сижу без интернета, потому что, ребят, когда идет гроза, обязательно выключайте все из розетки. Все электроприборы, потому что это не шутки. У нас сейчас, наверное, поспокойнее уже стало. Не то, что было минут 10 назад до съемки этого видео. Это тогда вообще была полная жесть. Опять молния сверкнула. Простите, ребята, просто, страх грозы я не могу победить ничем. Вообще ничем не могу победить его, потому что я не знаю. Это такой внутренний страх. Я не знаю, как это описать. Но я не могу его перебороть, серьезно. Напишите в комментариях, а чего вы боитесь больше всего? У меня 3 вещи того, чего я боюсь. Во-первых, это грозы. Во-вторых, это пауков, больших таких пауков. И в-третьих, это вулканов. Да, знаю, у нас на Украине вулканов нет и все такое. Лавы и всего этого. Я боюсь даже на картинке в книжке. Не знаю, меня просто сразу потом обдает, когда я даже при одном
упоминании этого слова вулкан, не знаю. Эти 3 вещи я боюсь почти с самого детства. Раньше еще боялась темноты, но сейчас я уже темноты не так сильно боюсь. Не, темноты сейчас тоже боюсь, но не так сильно. Ребята, я не знаю, вы видели это или нет? Блин, вообще жесть. Мама. Короче, темноты я боюсь не так сильно. Вот, например, с канала. Но если посмотрю каких-то ужастиков на ночь, зомби чес или просто чес, то, ночью я не могу уснуть. А так, в принципе, темноты я уже не так сильно боюсь, но... Ладно, ребята, я буду заканчивать это видео, потому что у меня селфи-палка как бы железная, сделана наполовину из железа, поэтому я буду заканчивать это видео, потому что это опасно. Вот, не забывайте переходить на мой инстаграм, потому что подписчики моего инстаграма узнают впервые дать новых видео раньше, чем они выходят на канал. Также не забывайте, что я есть в лайке и в тиктоке. Это видео я выложу, как только у нас закончится гроза. Постараюсь смонтировать и выложить. Всем пока.